Еще одна появилась квартира в жилом комплексе «Летний» на 5-м этаже, 28 квадратов с ремонтом от застройщика. Давайте посмотрим, и я вас сориентирую по цене. Это у нас ремонт White Box. Полностью черновые работы сделаны. Натяжной потолок, розетки, выключатели. Осталось только постелить ламинат, наклеить обои, двери, и можно завозить мебель. Хорошие видовые характеристики на придомовую территорию и на набережную. И это предложение на сегодняшний день за 7 миллионов рублей. Срочно, друзья мои. Поэтому, кому интересно, звоните. Если вы хотите продать квартиру, либо купить в городе Сочи на перепродажах, либо от застройщика, обращайтесь. Мы сделаем для вас самые вкусные цены.